Саня, а ты знаешь, как продлить срок службы твоего двигателя? Ну да, знаю, чем ты меня можешь удивить. Частая работа на высоких оборотах и постоянная езда на маленьких оборотах очень вредна для вашего двигателя. Постоянные поездки в натяг ускоряют его загрязнение и уменьшают его ресурс. Для самоочистки двигателя держите обороты умеренно высокими, но избегайте максимальных значений. Оптимально держать тахометр выше середины на 2-3 минуты. На автомобилях с автоматической коробкой передач включите спортивный режим, чтобы поддерживать высокие обороты. Следуя этим советам, ты увеличишь срок пользования твоего двигателя и твоих катализаторов. Да я и так это все знал. Откуда? Потому что я подписан на РВМ Авто.